Ребята, котята. Привет. Сегодня у нас что, полнолуние, затмение, 18 июля, хотел сказать, сентября. Отвратительно постный день. Просто я думала, что я не выведусь из равновесия, но я вывелась, я заплакала. Меня вывели дезинсекторы из равновесия, потому что они должны были приехать вчера. У них мастер заболел, и никто мне не позвонил, не предупредил. То есть я с 2 до 4 вечера ждала, когда ко мне кто-то придет, и ко мне никто не пришел. Окей. Сегодня они должны были прийти в час. То есть я проснулась специально пораньше, сделать всю свою рутину, все подготовить, себя подготовить, чтобы все было по красоте. И в итоге никто не приезжает. Я им звоню, я им пишу, потому что я человек пунктуальный. Я стараюсь вообще никогда не опаздывать, и для меня вообще неприемлема вся эта ситуация, которая произошла. То есть то, что они никак не обозначили, то, что они не приедут. И сегодня они тоже не приехали. Я им писала, я им звонила. Во-первых, в эту контору звонки даже не доходят иногда. То есть это нужно дозваниваться раза 3, чтобы не нарваться на автоответчик. Оставьте ваше сообщение после звукового сигнала. А? Что? Просто я не понимаю, как может так работать. Я их ждала. Я подрасчитала время так, чтобы успеть к 7 к Кате на практике, на женский. То есть сегодня же у нас что, затмение, все дела, полная луна. Ну и вообще мы давно не виделись. То есть ее отъезда куда-то в Индию, то есть она вот приехала уже тут, и мы ни разу не встретились никогда. И потом оказывается то, что я уже сижу вся расплаканная, зареванная, потому что, мне позвонил этот мастер. Я успела даже видео снять про осознанный сон на пруду своем любимом, одном из. Мне позвонил мастер и такой: алло, Александра, там все дела, вы помните, какая там, что-то там, какой был химраствор? И такая: нет. Я хотела там что-то дальше ему сказать, но я, видимо, так резко ответила «нет», что он обиделся, испугался, или я не знаю, что произошло, его машина сбила, пока он переходил дорогу, я не понимаю, то есть потом я не могу ему позвонить, у него телефон выключен, ему никто не может набрать, то есть я пришла домой, я успела пройти собеседование, которое, кстати, успешно прошла, что характерно, стрэндж, да, а в одно место отказали, в другое типа окей, там хоть приходите завтра. Третье место просто там нужно было видео какое-то снять, типа привет, меня зовут Саша, этого анонимные алкоголики. Меня зовут Саша, я алкоголик. Что такое? Это вообще в смысле? Короче, очень постно, безумно постно. Мне это не нравится. Я вывелась из своего равновесия и начала плакать. Просто уже не могу. Визовый центр Корона. Класс. Значит, я такая думаю, ладно, сижу, никого не трогаю, на кухне хтонирую. А она мне пишет: а ты где? В 5 вечера. Я такая: в смысле? У тебя же практика в 7 начинается. У тебя в посте написано с 7 до 9. А, короче, там в посте ничего не поменялось. Новое время вообще на 5. А уже 5. Но вот я приехала, на полчаса опоздала, захожу сюда, туда. Дверь закрыта. Блять. Я должна была сегодня поехать к своей подруге спать. Ну и просто к ней мы договорились. В итоге я уже освободилась, и я не знаю, что делать, чем заняться. С моим египетским фараоном встретиться тоже очень стрэндж такой. Я тебе, говорит, писал, звонил, а ты... А я ждала этих дезинсекторов вонючих. Кошмар, просто кошмар. То есть они должны были приехать в час. Ну как это вообще? Это что такое? Короче, отвратительно. Я не попала на практику, мне опять не сделали работу.
я могла просто пойти в лес и гулять по лесу. Такое ощущение, что заняться чем-то хотя бы приятным в этот вечер, в этот день. Потому что вообще, по идее, такой, сильный день. Там практики, хуяктики, все дела. Но по факту просто эмоциональная нестабильность, реально все идет по одному месту. И почему? И Катя такая: значит, тебе не нужно быть здесь. Такая: да, блядь. Почему? Почему? В смысле не нужно? Я хочу. То есть там вот эти ворота уже открыты, код не нужно вводить, но сама дверь входная закрыта. Это отстой. Причем постный. Я уже устала держать телефон и ныть. Но я уже в целом не хочу ныть, уже как есть. Я отныла, так сказать. По большей степени это касается дезинсекторов, потому что это второй день. То, что там, я попыталась доехать, хоть чуть-чуть опоздав, но приехав, так сказать, на место, и, блядь, сука, дверь закрыта. Разумеется, она уже ведет практику, она мне не откроет никогда дверь. Вот, так что... Постная хуета, постные хуеты. Ничего. Сейчас будем дальше что-нибудь придумывать. Куда двигаться? Движением. Расстроилась я? Расстроилась. Поплакала? Поплакала. Так еще и месячные. Но в целом, что я ожидала от этого дня? Он такой. Он такой. Надеюсь, у вас хорошие события, запустится в этот сраный коридор затмений. И надеюсь, у вас сегодня день прошел как-то приятнее, что ли. Не все сыпалось из рук, и не все было так хтонично и по-уебански. Но считается, что это отвратительно, когда так работу люди делают. Ты не можешь дозвониться ни до мастера, ни до самой конторы. Каждый раз новые менеджеры. Потом уже в самом конце Александра такая: да, это я. Я понимаю, что я вас всех там заколебала, но простите, пожалуйста, алло, можно как-то работу свою выполнить, нет? Как бы, алло. В общем, как и так. Мне уже все с гонором каким-то. Еще, да, сегодня мы обсуждали всякие сексуальные девиации и наши желания, которые мы можем подавлять, которые можем не подавлять. В общем, такой сегодня денечек интересный. Пойдемте сходим за дерево. Как коты. Еще сегодня максимальный блогер. Просто максимальный. И, какая красивая BMW. Нет.